Карамель. Стихи Кондрашенко, рисунки Мигунова. Плыл корабль в открытом море. Моряки не знали горя. Капитан крутил штурвал. Боцман песни напевал. С верхней палубы матросы хлеб бросали альбатросам. А веселый толстый кок борщ варил и пек пирог. Но за 3-9 земель наскочил корабль на мель. Посмотрели, посмотрели, это мель из карамели. Не вести же карамель им за 3-9 земель. Капитан с командой вместе стали есть ее на месте. Старый боцман, толстый кок, тоже ели, кто как мог. Кок забыл свою стряпню. Изменилось все меню. Вместо супа с вермишелью по тарелке с карамелью. Ни тефтели, ни сардели, ужин, завтрак карамели. И селедку, и кисель заменила карамель. И опять можно в море уплывать. Капитан штурвал берет. Боцман песенки поет. Вот. Зуб заныл у капитана. Боцман в кубрике сидит, челюсть нижняя болит. У громадного старпома появилась гранулема. А
у кока толстяка вздула правая щека. Потерял он к пище вкус, у него ужасный флюс. Все лицо перекосилось, даже судно накренилось. Охал боцман. Ахал кок. Все стонали, кто как мог. И радист скривил свой рот. СОС по радио дает. Берегите